Чё ж? Чё хочешь? Офенс или марч? Офенс или марч? Да что хочешь? Ева, выбери, Шо? пожалуйста. Ева, Я не шарю. выбери. Ну, Марч. Ну, Не, я уже выбрал, когда сказали вы. Вам сосок пришло. всё. Сайт плюс лежать. Он там пиздит, блядь, пчел-то или что нахуй. Сосы ебаные. И уничтожает. Я того рода ебал. Туса? Я в доме. Ты типа будешь сегодня типа, чисто на сейве? Я, да, я не хочу просрать. Ну что, машину, блядь, надо укрыть. Машину очень хочет. О, это отлично. Все, иди работай.